восстановил организм. У меня живот вот такой был. Я сюда приехал, я убрал живот. Я сейчас спортом занимаюсь. Бегаю 10 километров, купаюсь в речке Табули. Сколько лет? Сколько 63 лет? Года. Красавчик. Вот в этом году я на пенсию выйду. У меня диагноз был грыжа позвоночника между 4 и 5. Операцию говорили бы. Давление 250 поднялось. 180-250. Витилиго. Вся тело покрыто белым пятном. Вся. Вот сейчас я чисто хожу. У нашего друга аж на Витилиго было. Астма, бронхит у меня. Кашель. Ночью я спать не могу. Особенно. Днем. Полнота я полненький был. Ну, не так полный, средний вот такой. И животик у меня был немножко. Я когда заболел, я думал, все, хане. Мне 56 лет было, когда я заболел. Я в Астане жил. Я думал, умру. Я никому не нужен был. Я говорю, дай Бог, что в силу. Алла Тағала көмектесін. Сонда бір әйел келіп, мен больницаға таяқпен кетіп бара жатқанда, женщина, знаешь что? В 2018 году такая продукция вышла. Вот такая продукция вышла. Она объясняет мне.